Ті хлопці, які, мене, які навколо мене, ті хлопці, які 91-го, 92-го, 93-го років, в мене серце коли них спиняється, їм нема де місця, де вішати ті ордени і медалі. А вони про це не думають. Вони думають, що там за тою річечкою ворог, це люди, які прийшли не за грошима, прийшли не за славою, тому що я можу сказати, що я знаю таких друзів, які... Приїхали с краю світу сюда на війну, В той самый час, когда я наблюдал, скільки людей, чоловіків проезжают чтобы не піти на війну на край світу. Я смысл этой жизни вижу в том, а Чтоб не жалеть ни души, ни тела. Говорит, Идти вперед, любить и делать дело, себя не оставляя на потом, движение постигая красоту, Покольного пути не выбирая, наметив самый Все, край, пошли, пошли. пройти по краю, переступив запретную. Монах Ты сам откуда монах? С России с Белгородской области Город Старый Оскол. Ну а как получилось, что ты приехал в Украину? Ну это отдельная история Как-то наверное По счастливой звездой рожденный Встретил очаровательную девушку Влюбился Потом получилось, что я уехал обратно, но обещал вернуться. И приехал к ней или она приехала? К тебе? Нет, она приехала ко мне. Мы расписались в России, а потом приехали в Украину. Как она относится к тому, что ты сейчас воюешь? Она никак не относится, она не знает об этом, что я воюю за Украину. Она думает, что я балбес, веду распутный образ жизни, гуляю. Вы расстались? Мы развелись. Я ее очень сильно обидел просто. Вот это другая история, об этом я не хочу говорить. Все время каюсь. Но я ее все равно очень люблю. Я тебя все равно очень люблю, если ты даже <с> увидишь это. Где есть дети? Да, двое. Лерочка и Стасик. Лерочка старшая. Стасик младше на три года. Кстати, у них скоро день рождения будет. 31-го. Лера 31-го, а Стасик 1 Через день. Ты собираешься поехать? Не знаю. Думаю. Если получится, то обязательно поеду. Обязательно, обязательно. Но если не получится, но я, во всяком случае, не собираюсь думать о том, чтобы не получилось. последний раз мой разговор с ними состоялся в октябре. Как раз поздравил жену, у нее 3 октября день рождения. Она жаловала, что дочь плохо учится, не слушается. Вот я поругал немного по телефону. И все. А так, чтобы она хотела на день рождения в подарок, затрудняюсь ответить. Я не знаю, честное слово. Ну, наверное, как и все дети, что может хотеть. Игрушку. Или еще что-нибудь. Или пап? Затрудняюсь ответить. Честно, не могу вам ответить на этот вопрос. Не могу. Прикрывай вода! Украина, украина украинское гражданство но я его очень хочу получить какие документы ты легально находишься в стране да я приехал сюда к детям у меня есть свидетельство рождения детей я проехал легально границу и могу находиться здесь в течение трех месяцев хорошо но через три месяца ты не сможешь вернуться в Россию я не собираюсь туда возвращаться я собираюсь здесь остаться жить бороться меня больше всего поражает то что был самый удельный Майдан что люди много поднялись и в итоге опять-таки наступаем на те же самые грабли. Именно разъединить, чтобы не было этой силы, такой как правый сектор. Потому что они уже поняли, что тот момент, когда можно просто взять, прийти, разоружить или сказать, сделать, купить, он уже прошел. Потому что людей уже много. Таким образом хотят патриотизм взять и затоптать. А он просто, просто затоптать. Хотят вот нас сунуть туда, нас сунуть сюда, нас сунуть туда. Вот спросите у него, хочет он в армию идти? Да у меня суд идет. Вот у него а суд есть, идет. У меня идет суд по статье за выходные дисковые службы. А он находится за здесь. То, просто за то, что я записался добровольцем моему, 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 моему с военкому привет. Помаши еще в это прокурору. Привет, который просил от тебя 2000 долларов, чтобы тебя отмазать. Тебя отмазать. Між росами тіло упале заспале тіло душу білою гріло, на те тіло не зійшли вишні не марило тіло, росою рясною тіло в душу білою варило Там неба води, Як світ провели з тим, світ прозорий чистим небо.

ну тут же не получат никаких ни денег ты не станешь участником а то абсолютно ничего не ни статуса не получишь и в итоге могут еще сзади в спину расстрелять внутренний враг зато я могу сказать многих людей которых я знаю здесь в правом секторе я могу сказать что они любят свою страну они любят Украину им не нужны ни слава ни деньги ничего но они патриоты своей родины они реально любят ее. И нужно будет, они сделают и поднимутся снова. И мне то же самое не нужны ни слава, ни деньги, ни пиар, ни что-то либо. Нужно будет, я стану первым. И также пойду. Нужно будет умереть, я умру. Но я хочу, чтобы мои дети жили в чистой, в светлой, могучей стране. И с гордостью эту страну называли Украиной и с любовью в глаза. Я просто люблю Украину. И хочу, чтобы мои дети также ее любили, как и я. Я помню, с Майдана пуля в лоб, так пуля в лоб, а только я пули получаю. Что за херня? Слава Украине! Героям слава! Можешь назвать псевдосуд? Локи. Откуда сам? Звинный А вообще чем жизнь занимался? О, багато чим. Я музикант. Бокаліст. Да. У мене є свій гурт, навіть два, в принципі, було. Зараз чекаємо, коли я повернусь, зможу знову повернутися до... А можете назвати гурт? Дай дай мені сили, мамо! Где самурай? Самурай? Что-то пишет. Дай мне силы, дай мне силы. Едем. И то нас здесь нет. Нас отсюда вывели. Ахубе, здесь? близко двух до пяти <свят> <свят> это срок который прописан за, за то что я скрываюсь от армии ну как-то ну обидно реально было что ты сам пошел добровольно и тут еще огромное дело это вообще отбивает желание любое идти служить или воевать но все равно несмотря на все это мы тут у <свят> каждого человека то что он должен делать какое-то сознание своего личного и он должен идти Затем, что он чувствует, понимает. Ну, мне кажется, мое место здесь. Друзья тут много. Раненых было. Друг умер тут на войне. Его тело не могу. Ну, я уже рассказывал. Что не... не могу даже сказать, он или не он это. Ни экспертизы, ничего. Ни документов, ничего. Просто захоронили в братской могиле и все. Ну, может, и поэтому. Ну, много есть причин, которые... У каждого тут своя история, почему он тут и как он сюда попал. Ну, в принципе, все здесь за одну идею, за Украину, за свободную Украину. Вот это все нечистые напасти, которые к нам пришла. Громкие слова, простые дела. Вот так. Пошли.

с а того солнце сего То все вышли бабы Biegnie 800 jąkobatów, kiedy czarny wzrok telegad, L'Amur kiedy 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 ador kiedy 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 Mif І з Парижа. І отакого Спарижа, водяне. Так а? має бути. Що вас мотивувало? Війна. Дуже просто відповідь, дуже проста. Війна і все. Важкувато було в Париж висадіти, коли, коли тут діється, хотілося бути тут саме в той момент відповідальний для дуку. Бо знаємо всі щодо. На жаль, цих дій, яка влада зараз робить проти добровольчих батальйонів, і тому ми мирні співаки, письменники, поети, ми вирішили приїхати сюди для підтримки моральної і фізичної, тобто нашу присутність вибрати того, щоб, щоб дійсно допомагати дукові і взагалі допомагати фронту. Взагалі, то як бачите вирішення цього конфлікту? Насправді, я думаю, що влада не може не піти на уступки і повинна зробити все необхідне для того, щоб була створена по принципу Істонії, Швейцарії добровольча резервна армія, яка може бути дуже дієвою, бо ми знаємо, що народ України підтримує і завжди підтримує, і буде підтримувати саме. Ці е, добровольчі батальйони, бо вони саме і є народом, то це роздільно. Товія вітер сепови, травася похилила, січовий стрілець. дівчина затужила. Самурай. Откуда ты самурай? Приехал в Украину из Владивостока, чтобы поддержать братский народ в борьбе против путинского режима. А чем занимался в России? Служил в специальном отряде быстрого реагирования. Лейтенант полиции. Ну, также и лейтенант в запасе, как военный. То есть офицер в запас. Почему самурай? С детства увлекаюсь культурой Японии. Вот. И как бы по жизни стараюсь придерживаться некоторых принципов, которые изложены в Бусидо. Есть такая книга Хагакура. Это путь воина. То есть у каждого человека должен быть свой путь. путь Воин всегда добивается своих целей, независимо от обстоятельств. А если не добивается, он просто умирает в борьбе за свои дела. В России у меня был бы выбор. И вообще, просто бессмысленно прожить свою жизнь, глядя на весь этот беспредел, который творится в стране. Я выбрал путь сердца. Ну, ты понимаешь, да, что возврата тебе нет? Да ну, мы... ничего страшного. В принципе, я кота забрал, в России назад некому ехать. Отец мне сказал, смени фамилию, вообще я тебя не знаю. Не знаю, может быть, отец когда-нибудь еще отойдет. А мама, она полтора года назад умерла. Ну, мне кажется, она бы меня поняла. Что меня во всем поддерживала. Светало тихо, тихо, не жрал самый тело. Упало, заспало небо в душу бивую горело, над телом зиждливышние не вмарило тело россую росную тенило в душу бивую ванну. Украина, скажем так, восприятие как фенис из пепла, как это именно будет, или смена власти, или может быть народ очнется и заставит нынешнюю власть что-то сделать для народа, а не для себя. Тогда русские наконец-то поймут, как можно жить хорошо и достойно. Тогда они, может быть, вынесут Володю ногами вперед из Кремля. У тебя есть мечта вернуться домой? Уже нет. В другую страну? Уже нет. Если бы у меня, может быть, еще там кто-то остался, кому ехать, тогда бы еще, может быть, и хотел бы. А так как ехать некому... Ну, ты рассматриваешь вариант, что рано или поздно отец поймет, где правда? Ну, я очень на это надеюсь. Я очень на это надеюсь. На данный момент он вообще... Деды воевали, тут фашисты, русских едят. Как в это вообще можно верить? Я просто не понимаю. Ты говоришь, что забрал кота, он где сейчас? А. Он сейчас, ну, я временно пристроил его в добрые руки. Ну, надеюсь, когда я обустроюсь, ну как-то решу вопрос с жильем, я заберу его себе. То есть пока на фронт я его решил не брать. Все-таки опасно. <с> Я своего кота люблю очень сильно. Я, его... Я вообще котов люблю больше, чем людей даже. Ну, вообще животных. Я не мог позволить его бросить его там. <с> Какие у тебя есть документы, как ты можешь жить в Украине? На данный момент у меня есть только российский паспорт и просроченная справка. <с> не получаешь никаких денег. Ну, вообще никаких. То есть кормят, обувают одевают. Жилье есть, как бы, ну, такое фронтовое вот а так в украине пока ничего ну, поначалу хотелось бы с документами разобраться там уже А можешь назвать фамилию ну имя фамилию филиппов алексей Солнце и дым. Мало кто знает, что ж будет с ним, что будет завтра. Кого надеюсь, а в кого страсть. Черный тюльпан. По машине не снимай. Машина за 200. И я, Камер, покинулся. Мама, кому ж не молился? Сколько еще замерев нам? Человек шесть. Их он, да. А, а, то не а, а то то пленного шесть А я не знаю, сколько там ранен, очень много. Но у нас, у нас ранен. Там серьезно ранен. Серьезно ранен монах? Да? Он, он уже в госпитале. Тьёп. Силы вале Руки брехни. Затыхи ночи Вид Как псевдо hmm? как Игра. А ты сам откуда? С России. Ты всю жизнь жил в России? Да. Северная Осетия. Российский паспорт, военный билет. Евгений Александрович Макеев. Родился в городе Моздоке, в Северной Осетии, Алании. Потому что жил я когда Чеченская война была, я жил, это, жил там рядом, вся техника шла в Чечню, мимо, получается, практически моего дома. То есть я видел, сколько уходило туда и сколько уходило обратно. То, что у нас на территории больницы был морг круглосуточно, практически цинковые гробы, даже в шестом классе, с пистолетом приходилось ходить, то, что было не особо там спокойно. Тут такая же нечестная война идет. Сейчас надо как-то как помогать стране, потому что если тем более я собираюсь жить здесь, надо как-то помогать этой стране, а не так вот, так скажем, как крысы где-то отсидеться, вот а потом, когда все наладится в стране, прийти сказать, вот дайте мне гражданство, я вот хочу. А если меня спросят, а за какие а, заслуги? Ты вот, вам подарок. У меня сын на придуви. на днях моя дембель получить. Десять місяців на Волончені стоїть. Біля 29-го було посту. Я не можу це дивитися. У мене ще троє дітей вдома. Так що Україна, це моє. Як Бог сказав, де я вас насадив, ви маєте там розмножатися, ухажувати і доглядати землю. Ти сам одкуди От, От, відкуди? хочете? Откуда це? З України. Шикуємося! Спершу до шикування пана, прошу пана, стати доширею, зараз з побратимами. Поки пан побратим є каво, всі присідають. Давай! Привіт! Стрункова. Слава Україні! Вільно спочить. Перша об'ява. Boa noite. Всем приносится клей. Всем приносится клей. Всем приносится клей. Всем сигареты два Всем приносится Всем Всем приготовиться клей. Всем приготовиться к а, да, да, да. Пушилась, да. Нужна помощь медика, медика. клей. Я не найду Всем приносится врачи сюда там. подарок. Девочки и мальчик. Их не папа в больнице. И... и, он не может приехать по своих деток. Война ценим це мисс для игр. Это такая война, что мир спасает. Дорогие мои, Лерочка. Она у меня старшая. Стасик. И очень сильно у вас прошу прощения за то, что так получилось. Что она, не с вами. Я, ну, очень хочу, чтобы вы жили в чистом, светлом, красивом мире. Все ваша земля, все ваша родина, все все ваше. Поэтому я тут. На Україні біда, на Україні війна. Виданули таку назву Ато, але це вітчизняна війна. Кожен українець якби став і зробив те, що йому потрібно, то ми просто не закидали шапками.